Это опять я! Угадай, кто прошел на финальное испытание! Главный из мясорубки будет смотреть. Понимаешь, что это значит? Я одной ногой на турнире. Еще немного и надеру черепу задницу. В общем, свисти, как получишь свое приглашение. Ты его точно получишь. Ты чего здесь? Только не говори, что тебя старик послал. Мы поговорили. Да чтоб тебя, не верю. И что он тебе сказал? Он хочет, чтобы я не пустил. Ладно, похер. Я все равно сильнее. Ну, поболтали и хватит. Что ж, дружище, момент истины? Еще не поздно отказаться. Ага, запросто. Но с какого хера? Твой отец волнуется, боится. Пусть боится. Так ему и передай. Чира, послушай, Наслушался уже. Только и слышу. Ты слишком слаб. Это не твое. Я покажу ему, что мое. Кто-то должен отомстить этим подонкам за брата. Кандидаты, вы готовы драться до последнего, чтобы попасть в мясорубку? Наше единственное правило — кто последний, тот и победил! Начнем вечеринку! А какая же вечеринка, да без музыки! Ой-ой, видать, соседи обиделись, что мы их не позвали, и идут сюда без приглашения. Твою мать. Зараженный. Окажите им теплый прием, желательно чем-нибудь потяжелее. Эй, лови. Первая кровь! Я одного убил! Черт, еще одного! Сдохните, ублюдки! Ситуация под контролем. Эйден, ты жив? ты где? Не знаю! Они лезут со всех сторон! А это что такое? Новая волна! Охереть! Смотри!
непросто. Да ладно, они ж со всех сторон лезут. Эй, да ты как? Черт, нет! Привет! Ты кто? Эй, отпусти! Эйден, осторожно! Это ловушка! Разных! Чиро? Чиро! И у нас есть победитель! Увидимся в мясорубке! Ты на шаг ближе к славе и богатству. Остальным кандидатам повезло меньше. Для них приключение окончено. Чиро? Чиро, слышишь меня? Эйден, ну что, ты победил Чиро? Нет, Что? Что? Где он? не знаю. Сам его ищу. Я скоро. Дай знать, если найдешь его. Я нашел шляпу Чиро. А сам Чиро? Его нигде нет. Здесь еще и кровь. О, нет! Скоро буду! Это один из парней Астрид. Астрид? Королева мясорубки. Это она организует турниры и испытания. Думаешь, это как-то связано с Чиро? Других наводок у нас нет. Ты попал на турнир, иди в мясорубку и все выясни. Я? Ты же бывший чемпион. Сам иди. Прошу тебя, помоги.
Мы с Астрид не общаемся. Мне туда нельзя. По обоюдному решению. Одного сына эти ублюдки уже забрали. Второго я не отдам. Попробую что-нибудь выяснить. Я пока здесь наведу справки, может, найду чего. А ты иди в мясорубку. Хорошо. Эйден, удачи и спасибо. Поблагодаришь, когда мы его найдем. Молодец, Эйден. Впереди гвоздь программы. Увидимся в мясорубке. По улицам ночью. Попробуй вернуться. Меня зовут Эйден. Я прошел на турнир. Знаем мы тебя, здоровяк. Заходи, как будешь готов. Будет весело, обещаю. Стоит на него ставить? На этого? Да там кожа до кости. Дай бог, 2 боя протянет.
сможем. Так безопаснее для нас обоих. Сосредоточься на боях. Чем сильнее ты здесь прославишься, тем проще нам будет уберечь город от катастрофы. Пробейся на самый верх и сразись с Черепом. Именно он стоит за этим чудовищным планом. Ты пришел драться? Может быть. Лучше не суйся. Победа все равно за мной. Как скажешь. Вот увидишь. А когда стану чемпионом, введу пару новых правил. И первое правило такое: я чемпион навсегда. Тебе еще что-то надо? Я друга ищу. Чира зовут. Не слышал о таком. Он боец? Он думает, что да. Тебе еще что-то надо? Спасибо. Я вас всех покажу. А? Автограф хочешь? Смотря чей. Ага, смешно. Автограф кулака Крюгера, то бишь мой. Впервые слышу. Да ладно! 10-е место в рейтинге, 3 года назад. Знаменитый бой против шершня Курта, ну? Нет, извини. О, бля. Ты не видел тут горластого типа по имени Чира? Чиро? Йоська, Боба, Ферка, этих знаю. Но Чиро? Не слышал. Может, охранников спросишь или еще кого? Говори, что ты от меня. Я тут что-то типа легенды. Конечно. Агар, слышишь меня? Я на месте. Поговори с Севером. Жирный лысый кастрат. Ты его точно узнаешь. Север? К твоим услугам. Как ты меня нашел? Мне сказали искать жирного лысого кастрата. Боже мой, какое точное описание! Посмотрим, на что ты будешь похож после арены. Готов к первому бою? Я ищу знакомого бойца. Чира. Как? Чиро? Красивое имя. Но слышу я его впервые. О, а я думал, ты всех здесь знаешь. Я знаю только важных людей. Ты готов драться? Кажется, я слышал тебя во время испытаний. Я узнаю тебя. Давно не видел такой прыти. У меня на тебя большие надежды. Готов? У этого места богатая история, да? Мясорубка, по сути, заменила Олимпийские игры. Какие здесь правила? Во-первых, нужно умереть, чтобы переродиться. Переродиться? Тебе предстоит презентация. Первый бой перед зрителями. Если выживешь, то узнаешь правила. Готов? Готов. Прекрасно. Желаю удачи. Она тебе пригодится. Расскажу вам историю о существах из незапамятных времен. Homo neanderthalensis, Homo erectus. С лица земли стерли самые кровожадные существа. Меня зовут Астрид. Это новая арена. И вы здесь, чтобы сражаться. И эволюционировать в воина. Один из вас, только один, покинет арену живых. Чего? Лишь один.
называться настоящим человеком. Пристегните ремни и погнали! Агар! Агар, слышишь меня? Эйден? Это не арена! Это бойня какая-то! Я дерусь с людьми! Астед, чтоб тебя. Агар! Агар! Какого черта? Смотрите, наш герой, покрытый кровью и потом, будто из утробы матери, ибо его мать Арена. Как тебя зовут, славный герой? Мы должны убивать зараженных, а не друг друга! Вот это да! Перед вами славный воин, который не хочет драться. Как тебя зовут? Иди нахуй! Прекрасно. Но сегодня ты родился заново. Мать Арена любит своих детей. Выбери новое имя, достойное и тебя, и ее. Ну, так что? Ночной бегун? А может, Громила? Или Доктор Смерть? Ночной бегун. Быстрый и смертельный. Тебе подходит. Дорогие поклонники, ночной бегун! Агар, мог бы и предупредить. Астрид поменяла правила. Раньше было по-другому. Были инциденты, как... Как с твоим сыном? Нет, не такие. Не лез бы ты, блядь, не в свое дело. Ты Севера спросил про Чира? Он ничего не знает. Все он знает. Надо просто найти к нему подход. Да? Как? Стаффи, если он на тебе заработает, то что-нибудь наверняка расскажет. Что ж, ты выжил. Рад, что ты помнишь.
Я запоминаю все, что мне выгодно помнить. Но меня-то ты помнишь. Уже пытаюсь забыть. Не знал, что боюсь здесь насмерть. Такое вот у нас волшебное место. И что, вообще никаких правил? Мы же не дикари. Есть два правила. Первое – все ради зрелищного шоу. А второе правило? Приходишь, когда пожелаешь. Проходишь турнир до конца. Побеждает один боец. Остальным – кранты. Например, Чиро. Помнишь такого? А что? Он мне денег должен. Все мы кому-то должны. Ты на боях больше заработаешь. Чиро, Чиро, Чиро. Нет. Расскажи про рейтинг. Побеждаешь, рейтинг растет. А с ним народная любовь. Чем выше рейтинг, тем больше тебе полагается. Денег, оружия, шансов. А если дойду до вершины? Ага, череп этого не допустит. Можешь не сомневаться. Чем ты тут занимаешься? То тем, то этим. Я же продюсер. В основном веду парней вроде тебя к славе. И подыскиваешь свежее мясо, да? Фу, какая гадость. Я ищу таланты. Расскажи мне об Астрид. На это времени не хватит. Скажу только, что этот формат – ее идея. В смысле... В прямом, что непонятно. Это я смотрю в нее на коротком поводке. От одного имени затрясся. Будь ты поумнее, тоже бы затрясся. Но платит она неплохо. Астрид знает, что нужно Веридору в субботу вечером. Знаешь Агара? Агар. Агар. Знакомое имя. Думаю, я бы вспомнил его, если бы не решил, что его лучше забыть. Кто такой этот... череп? Бесспорный лидер. Никогда не проигрывает. Каждому турниру нужен герой. Даже если это ублюдок вроде Черепа. Я бы сказал, что даже Астрид его боится, но не буду. Мне пора на арену. Приветствую. Астрид и мясорубка тебе рады. А теперь выбирай. Скучаю по... Дамы и господа, сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! У меня нет слов. Так держать! Мы неплохо продвигаемся, но до цели далеко. Класс! Кто поставил на победу?
Класс! Зрелищная победа! Какое чудное ты выбрал имя! Ночной бегун. Надеюсь, тебе не придется бежать с арены. Ладно. А если серьезно, можно попросить у тебя автограф? Почему бы и нет? Спасибо. Ты такой крутой. Чувак, который жил здесь до тебя, тоже был крутой. Он, конечно, помер. Ну да ладно. Теперь ты мой фаворит. Надеюсь, ты уцелеешь. Меня оскорбляют. Времени в обрез! Скорее! Мне пора на арену. Давай кое-что обсудим, пока ты еще здесь. Ты же пилигрим, да? Может, выручишь меня? Кто-то украл кассу со вчерашнего боя. Найди вора, за мной не заржавеет. Может, я даже вспомню что-нибудь про твоего дружка? Как его там? Чиро, да? Вор оставил улики? Похоже, его кто-то ранил. Охранники нашли кровь, но выследить вора не вышло. Ставлю на то, что из пилигрима ищейка получше. Ладно, помогу. Так что постарайся вспомнить что-нибудь про Чиро. Я вспомню, если найдешь вора. Я сегодня больше бабла заработал, чем за всю свою жизнь. Его бои — это как перед падением. Похоже на кровь, которую упоминал Север. Говорят, настоящее шоу начинается поздно ночью. Вор побежал сюда. Снова кровь. Не мог далеко уйти. Не, здесь его нет.
Если не выиграю, меня посадят. Помнишь русскую рептилию? Американского аллигатора. Эй, ночной бегун. Есть минутка? Да похуй, люди всегда чем-то недовольны. Мы живы, а остальное ерунда. С возвращением. Надеюсь, боец из тебя лучше, чем сыщик. Ты обещал рассказать мне про Чира. Обещал, расскажу. Все еще собираю информацию. Потерпи. Мне пора на арену. Как скажешь. Все. Рад тебя видеть. Что выберешь? Постарайся, чтобы... Вот сила, смекалка и выдержка. Без них со всеми противниками вам не справиться. Приветствуем на новом кровавом шоу! Я так и думала. Четверть пути позади. Он поймал кураж. Он показал мастерство. Где ты этому научился? Ты что здесь делаешь? Да просто мимо шел после твоего боя. Подумал, загляну в гости к своему любимому бойцу. Ну так что? Где ты научился драться? За стенами. Там либо учишься, либо погибаешь. Да. Там, наверное, та еще резня. Круто. Предыдущий жилец тоже был крутой? Про которого ты говорил? Да нет, не Динамо. До него. Яйцебой звали. Череп его распотрошил прямо в холле. Так себе картина была. Вообще, Череп их обоих прикончил. Но ты-то точно победишь. Удачи. Ты лучше всех.